То, что я уже заметила по своим клиентам, когда я веду опрос, знаете, диагностику, они говорят, вот ощущение, четко кто-то постучал в окно. Вот просто вот такие вот стуки, говорят, я просто иду открывать дверь. Либо я подумала, что соседские дети играют, да, и очень четкий стук в дверь. Ну, такое, что ты не спишь в этот момент, там, стоишь, жаришь котлеты на кухне, да, вот стучится в окно, либо в дверь. Либо вот ужинаешь, пьешь там чай, и вот четкий стук в окно, говорит, я аж подпрыгнула. Вот клиентка говорит, такое ощущение, говорит, я потом сообразила, что я на 12 этаже живу, и вроде Ну бы да. никто не должен стучать в окно. Обратите на это внимание, это очень такой серьезный и нехороший признак. Почему? Потому что вот эта энергетика, да, которая уже рядом с вами, она дает об этом знать. Не то, чтобы это было плохо или хорошо, то есть это как признак того, что рядом с вами есть что-то нехорошее. Очень часто такие симптомы говорят о том, что скоро в вашу жизнь войдут не очень хорошие события. Это может быть связано как с порчей на вас, что кто-то сделал, да. Точно так же это может быть следствием прихода в вашу жизнь просто не очень, ну, не очень благоприятных событий. То есть, причем такой череды, знаете, ну вот понаблюдайте за этим. То есть, если есть возможность, что-то сделайте такое, чтобы вот постараться как-то себя обезопасить. Потому что вот эти вот стуки в дверь, когда это происходит, ни в коем случае не надо эту дверь хотя бы открывать.